Греции кайтер спас отца и дочь, которых унесло в море. Парень на кайте не растерялся, подобрал их и спокойно сказал: «Не паникуем, сейчас разберемся». А представьте состояние отца и дочери, которых унесло в открытое море. Они, наверное, думали, что это конец, а тут внезапно появляется этот герой на кайте, как ангел-спаситель с доской и парашютом. Как он их вытащил, это отдельный вопрос. Но факт остается фактом. Парень – герой. Напиши респект, если уважаешь поступок этого парня.